Мужчины, привет! С вами я, Алла. Смотрим сегодня общий расклад, какая женщина согреет вас своей любовью. А может быть и не согреет. Расклад общий, поэтому посмотрим, что покажут карты. Итак, кто у меня впервые, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии и выбирайте свой вариант. Единичку или двойку. Первый и второй. Итак, единичка. Королева Пентаклей. Это женщина с светлыми волосами. Это может быть такой пшеничный цвет, такой светло-русый. Зеленые, светло-карие, серые глаза. У кого-то может отыграться по гороскопу девы, козероги и тельцы. По характеру флегматик, очень спокойная, размеренная женщина. Может быть такая даже эмоционально сухая, закрытая, зажатая. Знаете, как клещами все нужно вытаскивать эмоции. Так, единички. Женщина, ну, очень какая-то прям серьезная. Может быть, у нее профессия еще такая. Здесь может быть адвокат, юрист, нотариус, банковская сфера. Сфера там, где нужна логика. То есть женщина такой, знаете, исключительный логик. Здесь мозги рулят, сердце тут не рулит. Так, смотрите, что говорят карты. Женщина на момент вашего знакомства была льдышкой. Женщина вряд ли кого-то любила до вас. Очень рациональный человек, человек, который все пропускает через призму разума, всегда все взвешивает за и против. Здесь женщина, которая точно не будет ради любви совершать какие-то безумные поступки. Здесь человек с трезвой головой, с ясным мышлением. Да, в вас она была влюблена. Но при этом, знаете, ей никогда крышу не сносило, какие бы тут чувства к вам не были. Человек просто с потрясающим самообладанием, вот я так это назову. Здесь женщина, которая в любой ситуации может взять себя в руки. В любой ситуации обладает хладнокровием. Что у нее к вам? Женщина от вас закрылась. Женщина на сейчас не хочет с вами общаться. На сейчас у нее преобладают мозги, а не сердце. Если говорить о чувствах к вам, чувства здесь есть, но они не на первом месте. На первом месте здесь рассудок. А для чего мне эти отношения? А что будет потом? А как я буду в этих отношениях? Ну, то есть, понимаете, да? С учетом того, что есть очень много сложных карт, это говорит о том, что в ваших отношениях есть препятствия, и их достаточно много. Женщина может относиться к вам и к вашим отношениям типа, ну да, у меня к нему есть чувства, но
в этих отношениях столько препятствий, а зачем мне это нужно? Знаете, здесь женщина, которая все время взвешивает на чаше за и против. И на сейчас больше преобладает все-таки разум, который говорит, ну это же отношения проблемные, это же отношения сложные, зачем они тебе? Поэтому, смотрите, здесь женщина очень холодная на самом деле. Да, вы включили ее сердце. Но вы знаете, нельзя сказать, что вы растопили ее сердце. Включить вы его включили, но лед в сердце не растопили. Почему ты такая холодная? Ребят, здесь был какой-то очень негативный опыт с предыдущим мужчиной до вас. Здесь был мужчина, который мог быть абьюзером, эгоистом, мог очень сильно ее подавлять, унижать. Мог быть муж, который очень сильно ее унижал. Женщина очень терпеливая, кстати. И в силу своего терпения она могла терпеть те отношения и рассчитывать на то, что вот она своим терпением как-то улучшит эти отношения. Но карты говорят, что нет. Ее терпение ничего не дало. Человек этот не изменился. А у нее осталась травма. И вот после того, скажем, формата отношений, которое было, у нее сердце полностью захлопнулось. Она, в принципе, не особо чувственная и не особо сердечная. А вот после того мужчины, как бы, видимо, она приняла решение больше никогда никого не любить. По поводу вас, вы знаете, можно сказать, что она в вас влюбилась. Но здесь настолько человек сам себя сжал в кулак, настолько она, видимо, потерпела от того предыдущего мужа, что ее страх, он все-таки преобладает над любовью к вам. Расклад говорит о том, что вы эту женщину чем-то обидели. Да, это какой-то мог быть пустяк. Карты не говорят, что это было что-то серьезное, но этой женщине этого было достаточно. Знаете, такое ощущение, что просто как вы триггернули что-то вот из тех болей, которые у нее остались от предыдущих отношений. И этого стало достаточно, чтобы она от вас закрылась. Ты выйдешь сама на связь? Вы знаете, здесь должно быть 50 на 50. Здесь должно быть такое, что первым можете протянуть руку помощи вы. Первым выбросить белый флаг можете вы. Она отзовется на этот флаг. Здесь женщине нужно время. Женщина здесь однозначно не глупая, это 100%. Поэтому ей нужно время для того, чтобы она осознала, что вы это не тот предыдущий мужчина, который ей сделал больно. Когда она это осознает, она будет готова с вами помириться. Так как расклад общий, то у всех ваша женщина будет по-разному. В разном временном отрезке это осознавать. У кого-то это месяц, у кого-то это год. Поэтому тут я вам ничего конкретного сказать не могу. В общем раскладе речь о том, что ей нужно дать время. Она должна это проанализировать, осознать, подумать, провести параллель между вами и своим болезненным опытом. И понять, что это совершенно разные мужчины.
И вот тогда она действительно может вернуться к вам. Так, единички, вот таким вот был ваш вариант. Кто себя узнал, кому понравился расклад, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. А мы переходим к двойкам. Так, двоечки, какая женщина согреет вас своей любовью? Восьмерка жезлов. Интересно, карты отвечают. С этой женщиной вы тоже сейчас не вместе. С этой женщиной вас много чего связывало, но вряд ли это была ваша жена. Здесь какая-то история про то, что вы здесь говорили про семью, вы здесь говорили про будущее, вы здесь говорили про совместные планы. И здесь были эти планы действительно. Вы хотели здесь быть вместе. На день колоды у меня десятка пентаклей. Это про то, что тут были разговоры про семью и про будущее совместное. Но что-то тут ваши планы разрушило. Что разрушило? Знаете, здесь такое состояние, когда человек боится нового опыта, человек боится менять свою жизнь, человек боится новых энергий. Здесь проще находиться в каких-то иллюзиях, знаете, как вот такое ощущение, что женщина здесь застряла в каком-то прошлом своем, и человек здесь как бы боится начинать что-то новое. В этом раскладе однозначно здесь взрослая женщина, здесь точно не девчонка. Здесь может быть такое, что у женщины взрослые дети. Здесь может быть такое, что она была уже очень давно одна. У нее устоявшийся уклад жизни, она уже привыкла к одиночеству, она уже привыкла и сформировала вот какой-то свой уровень и качество жизни. Здесь может быть, знаете что? Что вы пожили какое-то время вместе, и после этого женщина закрылась от вас, и даже, может быть, исчезла. Или сказала: все, пока, типа, давай прощаться. Вы здесь могли не понять прикола. Ну, типа, все же было хорошо. Здесь могло быть такое, что вы очень как-то интенсивно начали эти отношения развивать. И тут женщина могла быть активна. Здесь женщина могла быть очень инициативной. И вот как раз именно по этой причине вам непонятно, почему ты так хотела отношений, почему ты так активничала и почему ты исчезла, почему ты отвернулась. А ответ здесь, ребят, такой, что... Знаете, я вам такой пример приведу. Вот представьте себе, что вы жили в однокомнатной квартире. Да, в ней тесно, да, там старая мебель. Но вам эта квартира за много лет, она стала очень родной. Вы как бы с ней слились и стали одним целым. И вы как бы говорите о том, что я хочу трехкомнатную квартиру. Или там я хочу дом, например. И вы мечтаете про это. И вы реально про это мечтаете.
И потом представьте, что появилась в вашей жизни возможность переехать в этот дом. И вы понимаете, что дом вашей мечты. Вы всегда мечтали про такой дом. Но для того, чтобы переехать в этот дом, вам нужно продать вашу однокомнатную квартиру. И полностью проститься со своим прошлым. И вот тут вы понимаете, что что-то вас триггерит. И вы понимаете, что вы не можете въехать в этот дом. Как бы вам ни хотелось, как бы вам ни казалось, что это ваша мечта. Потому что на чаше весов ваша квартира, она перевешивает ваш дом. Что это значит в ассоциациях? То, что у этой женщины был какой-то свой привычный образ жизни. Вот это условная однокомнатная квартира. То, что вы появились в ее жизни, это как ассоциация с домом, что она мечтала про такого мужчину, как вы. Она хотела семью и таких отношений, которые вы ей давали. Но женщина здесь не справилась с тем, что нужно было полностью отказаться от этой условной однокомнатной квартиры. Отказаться от своих старых привычек, отказаться от каких-то своих установок психологических. То есть, если она долго жила сама, то, знаете, ей крайне тяжело было впустить вас в свою жизнь на постоянной основе. Особенно это актуально будет для тех, если вы пожили какое-то время вместе, и именно после этого она сказала «хватит», и вы расстались. Женщина поняла, что ей некомфортно. Она поняла, что то, что ей мечталось жить в семье, на самом деле это была не истинная ее мечта. На самом деле она не готова к этой мечте. То женщина здесь холостячка. Вот какие есть мужчины холостяки, вот такие женщины холостячки. Да, видите, есть человек, который сам себе закрывает все потребности. Полностью независимая, полностью самодостаточная. Вроде бы как и люблю тебя, но в то же время я не готова с тобой делить свою жизнь. Понимаете? Здесь про это. Смотрите, она не хочет вас терять в принципе навсегда. Но она не готова с вами жить каждый день. Поэтому, мальчики, тут есть два варианта. Первый вариант – это то, что вы остаетесь любовниками. Вот так вот и будете в любовных отношениях. Потому что она не готова с вами делить свою жизнь, несмотря на то, что чувства к вам есть. А второй вариант – вы не подгоняете события. Вы живете своей жизнью, вы вместе как любовники, и здесь нужно будет достаточно длительный период, пока эта женщина будет готова впустить вас в свою жизнь на постоянной основе. Поэтому, ребят, здесь победят самые терпеливые мужчины. С этой женщиной можно создать семью, но тут придется очень долго ждать. Так что, двоечки, вот такой вот получился ваш вариант. Кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Напоминаю, что это был общий расклад. Вы можете ко мне обратиться за личным раскладом. Мои контакты на экране. Пишите мне в WhatsApp, Viber или Telegram. Звонки не принимаю, потом просьба не звонить. Все равно вам не отвечу. На этом всем хорошего дня и всем пока.